Вот слились мы с тишиною. Мы уже начали, нет? Начали! Я Владимир Горянский, артист. Утро начинается с того, что я выпиваю стакан воды. Потом кормлю рыбок в аквариуме. Кормлю черепаху, кошку и собаку. Как ни странно, оказалось, что э, черепаха, она. В общем-то, главное, она диктует условия всем остальным. Хотел быть врачом, а потом хотел быть машинистом. Я подрабатывал контролером в троллейбусе, расклещиком афиш, даже администратором. Я готовить не люблю. Когда есть свой ресторан есть замечательные повара, то как-то в этом необходимость отпадает. Ну, какие плохие привычки. Ну, наверное, есть. Я могу проснуться и где-то в час или в два ночи открыть холодильник и что-то там жевать. Мое хобби сейчас зимний сад, который мы сейчас формируем с моей супругой, хотим сделать такой зимний цитрусовый сад. В людях мне не нравится двуличие. Когда люди одевают маску и потом становятся этой маской, долго ее не могут снять. Я помню, я был очень худым. И меня так это вызывал какой-то комплекс неполноценности. И мне казалось, что все на это обращают внимание. Потом в один прекрасный момент я пришел к выводу, что надо свои недостатки нужно сделать достоинством. И это станет твоей индивидуальностью. Вы знаете, самая большая победа – это верить в себя. Поэтому в этом плане еще можно поработать. Мне выбирать не надо театр или кино. Конечно же театр. Человек, который со мной рядом, которым меня удивляет и радует, это моя супруга. Поэтому для меня она является кумиром. Быть папой для меня ⁇ это не мешать ребенку быть личностью. Потому что многие родители пытаются воплотить свое нереализованное в своих детях. Лучший подарок женщины – это твое романтическое настроение. Нужно быть романтиком. Женщины это любят. Танго помню я с тобою, как упавшую звезду в ночи. Вот слились мы с тишиною, у навсегда свечи. У женщинах мне прежде всего нравится, естественно, мудрость, глубина и умение любить. Любовь – это когда у человека появляется вторая половинка, и у него тогда два глаза, две ноги, две руки и единое сердце.